Екатерина Варнава коротко остригла волосы и перекрасилась в черный цвет. Автор 31.08.2019. Екатерина Варнава шокировала поклонников своим новым имиджем. На своей страничке Instagram звезда Comedy Woman опубликовала снимок, на котором позировалась с новой стрижкой и цветом волос. Поклонники же не только раскритиковали новый образ любимой актрисы, но и сравнили ее с Настасьей Самбурской. Апостроф закрывающая круглая скобка точка с запятой закрывающая фигурная скобка. Екатерина Варнава, несмотря на тонкости своей профессии, всегда придерживалась одного образа. Самым кардинальным изменением в ее внешности можно считать переход из брюнетки в блондинку. Что же касается длины волос, то она всегда оставалась неизменна. Время от времени Катя могла примерить челку, но этот элемент прически спустя некоторое время исчезал бесследно. К слову, последним ее преображением стало как раз появление челки. Но новое фото в социальной сети заставило многих поклонников Варнавы ужаснуться. Девушка позировала перед камерой с короткой стрижкой и черными волосами. С уверенностью можно сказать, что такую актрису мы еще не видели. Среди 6 миллионов подписчиков звездного аккаунта отметкой «Нравится» фото отметили только 105 тысяч человек. Одни, как обычно, засыпали юмористку комплиментами и посчитали, что новый имидж лучше прежнего, а Гоа, прям глаз не оторвать, как идет такой образ. Просто супер, Франция ждет, ничего так парик. Ну, если в нем комфортно и не жарко, то супер уэйф, другая совсем, очень гармонично подходит по характеру, Виктория Бекхэм прям. Другие же подписчики были весьма разочарованы переменами, не очень. С длиной эффектней, надеюсь, что это парик, верни пышную шевелюру, что это. Верни себе обратно, Варнава. Этот парик вам, Екатерина, не идет. Вы такая няшная, когда светленькая, с длинными волосами светлыми было круче по стопам Самбурской идешь. Кавычка точка. Фолловеры отметили, что ранее Анастасия Самбурская избавилась от длинных волос в пользу короткой стрижки. Но новая прическа значительно прибавила возраста актрисе. Апостроф закрывающая круглая скобка точка с запятой закрывающая фигурная скобка.